Ну и снова здравствуйте. Сегодня у нас на дворе уже 17 мая. Полным ходом весна, как вы видите. Река Печора уже очистилась ото льда. Долго не было роликов. Был не то чтобы на самоизоляции, был, можно так сказать, жил на природе, жил вдали от интернета. Не мог ни отвечать на комментарии, ни смотреть роликов. Естественно, выпускать эти ролики, не монтировать. Был, как говорится, у меня был отпуск. Отпуск от ютуба, отпуск от интернета, отпуск от всего, чуть не сказал, мирского. Жил в лесу, жил таежной жизнью. Ну, теперь, как вы видите, я жив, здоров и нахожусь дома, нахожусь в цивилизации, и значит скоро пойдут ролики. Именно сегодня я уже начну выпуск этого ролика, начну монтаж. И этот монтаж у нас будет, этот ролик у нас будет о том, как происходил, ну, можно сказать, как преобразовывалась Печора, как происходил ледоход, как с начала апреля, ну там не помню, первый ролик где-то числа 12, как за месяц изменилась наша река Печора. Как мы видим, уровень воды, не знаю, не дошел еще до критического, но он очень и очень большой. Вот, еще буквально сколько, сантиметров 50, и она дойдет уже до будки и начнет обрушение. Ладно, вот я ставил вот это железное колесо, ладно, ставил железную трубу, это как бы все удерживает немного от обрушения. Тут почва, в принципе, каменистая, а пока еще терпит. Но обратите внимание на ту будку и запомните вот на ту будку, которую уже утопила, которая рядом. Вон, нижний венец уже почти под крышу. Верхняя сторона 2 бревна еще осталась на суше. Но скоро уже будка уйдет полностью под воду. Вот такой у нас большой уровень воды, критически большой. Лодки, вот мои две лодки, Обяжка и Казанка, на месте. Сейчас, когда будут кадры из ледохода, вы увидите, как высоко они находятся на берегу и какой был уровень воды, когда начался ледоход. Это очень и очень низкий уровень был тогда, теперь он очень большой. Вот такое вот сегодняшнее короткое включение по состоянию реки Печора на 17 мая. Ну а теперь будет ролик апрель, начало мая, там тудым-сюдым, конец апреля. Коротко, как менялась Печора. В общем, смотрите все сами, и вы все сами увидите. А впереди у нас очень скоро, когда начнется спад воды, будет рыбалка на продольнике. И вы это все сами увидите. Так что ролики про охоту выйдут с небольшим опозданием. Пока монтаж, туда-сюда будем делать. И обязательно вам покажем про весновку, про то, как мы жили в лесу. Правда, очень многого было не заснято, так как заехали, у нас всего было 2,5 повербанка. Один на 7300, второй на где-то около 11 тысяч. И третий был на 4,5 работал, но практически его уже не было, получается. Первую же неделю мы почему-то начали заряжать с Ромкой телефоны, и у нас телефоны, смартфоны очень быстро сожрали весь заряд, и очень многого не получилось заснять. Экономили энергию, думали, что-то будет интересное. В принципе, не очень-то много интересного было, просто не смогли заснять быт, жизнь, как я планировал создать целый сериал «Нахождение в лесу». В итоге, ну не знаю, части 3-4 я все равно попробую создать, сделать. Я думаю, это будет интересно. Так что смотрим канал Коми Рыбак. Я не пропал. Хотя народ уже, смотрю, по статистике начал отписываться от меня. Думаю, нету больше Коми Рыбака, нету больше этого канала. Нет, канал есть, канал существует, канал жил, канал жив, канал будет жить. Так что до новых фильмов, до новых рыбалок. Все будет, друзья. До новых встреч. Смотрим, как происходила весна, как происходил ледоход, как менялась природа. Приятного просмотра. Всем привет, друзья! 5 апреля. Хочу просто коротко зафиксировать состояние реки Печора на сегодняшний день. На 5 апреля мы имеем плюсовую температуру где-то около плюс 3, наверное.
солнечную погоду. Очень много снега еще. Но на пригорках снег уже растаял. Ну, в принципе, его и зимой-то здесь его толком не бывает, потому что выметает. На самом деле снега еще очень много. На Печоре вот от ручья все уже промыло давным-давно. И очень далеко до первой дамбы где-то, наверное, там примерно, я так думаю. Вон. Промывает от ручья. Два ручья сюда втекает. Это Горд-Йоль, который здесь вытекает рядышком, где я был на рыбалке. Вот здесь он вытекает. И выше Сыл-Йоль. Сыл-Йоль так и называется, талый ручей. Вот, от него все, весь берег уже открыт. Первые утки, что прилетят, они прилетят именно сюда. Вот он оттуда вот вытекает. Там вот поселок Русаново, дальше на второй. На той стороне. Вот он, поселок Русаново. На высоком правом берегу Печоры. Ну и дальше идет река Печора, она вся, естественно, еще подо льдом. За поворотом там. Ну, короче, до Троицко-Печорского райцентра около 30 километров здесь. От этого места, с нашей родной деревни. Вот такая у нас обстановочка состояния реки Печоры на сегодняшний день. Весна. 21 апреля, 4 часа и уже 20 минут. Я стою на берегу нашей красавицы Печоры. Вообще-то это берег Мылвы идет. Берег Мылвы. Печора вот она. Приехал специально посмотреть состояние реки Печора. Как мы видели уже в прошлых роликах, ниже вот это Мылва промыло уже километров на 5-6. Вот это до середины Печоры это все промыто. Продвижек еще пока не было, но не сегодня, завтра, скорее всего, будут продвижки. Сегодня уже 25 апреля. И у нас на Печоре вот такая вот обстановочка. Река Печора полностью открыта от берега до берега. Воды мало. Ударили морозы до -5. Снегопад. На улице зима. И вот отсюда с поворота лед ушел, получается. Выше он еще стоит. Его держит этот пляж, получается. Лед, который уперся в пляж. Не хватает воды, чтобы протолкнуть. Вот там вообще-то уже есть трещина. Трещина, которая уже лопнула. Ну и сверху лед стоит. В верховьях Печоры, я узнавал, уже 21 числа были подвижки. Так что до массового ледохода осталось совсем немножко времени. Итак, на календаре у нас сегодня 30 апреля 2020 год. И вот у нас такая обстановочка на реке Печора. Лед в этом году, продвижки на Печоре начались аж 21 апреля, уже 9 дней она пытается протолкнуться, весь лед ушел, где-то он тормозится, стопорится, немного продвигается, но здесь вот на повороте он остановился, так как пляж, уровень воды слишком маленький, и где территория пляжа, там получается возвышенность, там нагромоздило вот льдом все. И все встало опять выше поворота. Печора стоит. Немножко отрывает пласты, как мы видим. Некоторые пласты даже довольно большие. Сегодня ночью, я так думаю, это все равно все прорвет. Даже и при таком маленьком небольшом уровне воды. Так что у нас скоро ледоход пойдет в полную силу. Ну еще раз здравствуйте. Сегодня у нас уже 3 мая. И как мы видим, на Печоре у нас пошел полный ледоход. Ледоход пошел полным ходом. Очень долго в этом году. От первых продвижек, которые были 21 апреля. И сейчас вот 3 мая. И только-только его сегодня пробило. Ледоход шел кусками. Вот где-то остановится на повороте, где-то пройдет. И все из-за того, что уровень воды на этот год очень и очень маленький. Даже сейчас мы видим, вот здесь вот до острова лед идет полным ходом, а от острова до правого берега, где раньше был основной фарватер, там он даже вот, как мы видим, стоит. Уровень воды до того маленький, что он там
где-то застопорился. Вот мы видим, нагромоздило горы льда. И там он пока стоит, но это временно, это буквально в течение часа-полтора, наверное, оторвет, потому что в принципе здесь ни поворот, ничего, здесь он стоять долго не будет. Вон там затор получается прямо напротив нас на основном фарватере. Но все равно уровень воды очень-очень маленький, лед идет, и это радует. Это просто замечательно. Через недельку, надеюсь, речка у нас будет чистая. Ну а теперь давайте подойдем поближе к реке и заснимем всю эту красоту прямо на месте.
Еще там кусок переправы. А вот и мои, возможно, палки плывут. Палка раз.